преклоню в притчу ухо мое, отверзу в псалтире гонание мое. Вскую боюсь, а в день люд, беззаконие пяты моя будет мя. Надеющиеся на силу свою и о множестве богатства своего хвалящиеся. Брат не избавит, избавит ли человек, не даст Богу измены зася. И цену избавления души своей я, и утрудится увек, и жив будет до конца, не узрит пагубы. Егда увидит премудрый умирающий, а вкупе безумен и несмыслен погибнут, и оставит чуждим богатство свое, и гроби их жилища их вовек, селение их в род и род, нарекоша имена свои на землях. И человек в чести сыне разуме, приложися скотом несмысленным и уподобися им. Сей путь их похвала. Исповедайтеся Господи в гуслях, во псалтире десятиструннем пойте Ему. Воспойте Ему песнь новую, добре пойте Ему со восклицанием. Яко право слово Господне и вся дела Его в вере. Любит милостыню и суд Господь, милости Господни исполн земля. Словом Господним небеса утвердившися, и духом уст Его вся сила их. Собирая, яко мех, воды морские, я полагаю в сокровищах бездны. Да убоится Господа вся земля, от Него же да подвижутся все живущие по вселенней. Яко то речей быша, то повелей создашися. Господь разоряет советы языков, отметает же мысли людей, и отметает советы князей. Совет же Господень вовек пребывает, помышление сердца Его в род и род. Ты во мне помыслы. Ты бойся, Господи, свет паче всякого света, радость паче всякие радости, упокоение паче всякого упокоения, жизнь истинная и спасение пребывающее во веки веков. Аминь.